Дорогие друзья, сегодня на даче. Там у меня здесь собаки. Там, если вы видите, иду. Но там вы не поможете, потому что она уже в водку заховалась. Тем более гроза. Я иду работать. Фу, друзья, ну пока что следите за моими видео. Извиняюсь. Подписывайтесь на мой канал и поддержите своими огромными пальцами вверх под этим роликом и под всема. Еще я хочу вам порекомендовать один канал King YouTube. Фу. Он рассказывает, как разбирает кубики 2 на 2, 3 на 3, 4 на 4. Что он на секонде находит. На секонде патруле. Заболел. Перевожусь. Ну, погнали. Что здесь, короче, думаю, гроза начинается, солнца нету. Буду идти домой, думаю. Тем более он уже дождь начинается. Кстати, покажу я вам еще одну. Это на даче. Короче, смотрите. Хочу посоветовать вам одну игру. Последний, что советую. Может, не последний. Это San Andreas 037. Ссылки под серверами, которые мы играем с друзьями, я оставлю под этим видео. Подпишись и будешь играть с нами. Подписаны Игорь Мелхин, Берега Петро и Фломастер 2008. Мы играем Димас, Ростян, Артем Бокс и все. Присоединяйся к нашим серверам. Ну а пока что я с вами пока прощаюсь. Нет, не прощаюсь. Я хочу тогда сказать. На огороде. Прощаюсь. Вот так, друзья. Короче, прошло несколько минут. Я на огороде. Все уже зашли. Потому что уже дождь. Вот, огород. Да. Хорошо. Итак, друзья, прошло уже пару минут, даже не пару, лишь полчаса. Начался дождь. Я иду назад домой. Я как раз познакомлю с моими собаками. Кстати, говорю, вы спросите, кстати, под конец видео, может, подскажу вам одного друга. Если вы живете в Полтаве, живете в Полтаве, не в селе, а в Полтаве именно, то остановка мотель на Фурманова, поликлиника, 23-я школа, там Боженко, круг. На Фурманова подходите на 23-ю школу, шукаете Игоря Мешина, Дима Кулыка, Артему Попроку, Даниила Кивельский. Они вам подскажут. Видите, гроза началась. Короче, видите и спрашиваете, хочете на халяву получить соточку, 200, 300, 400, 500, 600 и так до бесконечности. Ну, вам надо выполнять задание, помыть посуду или что такое. Ну, получаете вы сотку на халяву, просто так. Не надо вам регистрироваться, просто ходите с нами и все. Лазить можете на затопленных гаражах. Все. Так, друзья, дома. Подхожу к дому. Тут здесь заброшено такое место возле моей дачи.
стара дача. Я, может, покажу вам сейчас колодец. Может. Вот заброшка. Поняла? Может, я залезу туда. Ну, если вы поддержите меня пальцем вверх. Вот. Так, дождь начался уже противный. Как всегда мелкий. Вот на последний сентября, друзья, я буду снимать, наверное, очень великое видео. Смотрите, там будет мой брат, мой друг Дима Кулик. На мотеле мы будем на 25 сентября, на последний звон, ну, на 25 сентября, на последний 25 мая будем праздновать последний звонок. Поддержите нас пальцами вверх, чтобы получился вкусный шашлык. Хотите до нас присоединяйтесь, просто подпишитесь на мой канал. А я в моей группе в Инстаграме. Я, кстати, оставлю эту ссылочку в описании. Как меня зовут? Найдите в Инстаграме или... Короче, в Скайпе тоже меня можете найти. Где хотите. Так. Вот, подходим. Дождь начался. Противный. Вот моя собака. Друзья, поняли? Это моя собачка. Хорошенькая. Друзья, ну вот моя собака, она хорошая. Вот так, друзья, это моя вторая собака. Вот первая сейчас, если она спит. Вот. Вот. Наш барончик. Барон самый лучший. Это барон наш. Гордость. Спи. Ну, он как всегда вылазит. Вон там Рексик. Вон, видите, Рекс. Вот барон прыгает, скачет. Спи. Ну, друзья, короче, вот такие звери. Вот. Короче, начался дождь противный. Колодец. Ага, колодец. Ух ты. Двери открытия в заброшенной. Давайте зайдем. Друзья, короче, мы с вами все погуляли. Увидим. Ладно, зайду в квартиру. Пока. Всем спасибо. Тихо, смотрим. Короче, начался дождь, я зашел на улицу. Сижу на улице. Дождь противный. Собачка зашла. Вон, если он бачки не носит. Барон спит уже. Ну что, вон, будка него. А у него будка. Ну, это его не будка, он, видите, вышел. Ну что, друзья, думаю, буду прощаться, а может не прощаться. Ставьте вверх пальцы. Хочу порекомендовать казино Вулкан. Отличный казино. Регистрируйтесь, пишите свой код карточки и выиграете деньги. А так,
Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А так, всем спасибо, всем пока.